узнаем немного больше о безопасном использовании печи камина. Олег, а как вообще безопасно использовать камин? Правильно и очень нужно соблюдать простые правила безопасности. Первое – не допускать к розжигу камина детей. Это обязательно. Второе. Если дети маленькие, то обязательно нужно приобрести экран, который обезопасит камин, и чтобы ребенок не смог к нему подползти. Защитный, да? Защитный, да. Это защитный экран, приобретается отдельно. При растопке камина обязательно нужно проверить тягу дымохода. Вообще дымоход нужно чистить раз в год, это обязательно. Важно использовать сухие дрова лиственных пород. Это пускай будет ольха, осина. Вот посмотри, оно очень легкое. Ну да, действительно. Это какая порода? Это ольха. А что, наоборот, категорически запрещается использовать? Ни в коем случае нельзя использовать жидкость для розжига, которую мы используем, когда идем на пикник. Это категорически запрещено и чревато очень плохими последствиями. Камины с закрытыми топками являются наиболее безопасным вариантом в интерьере. Они выглядят стильно, могут быть использованы практически в любом интерьере. Мы должны обязательно смотреть свой пол. То есть, если пол деревянный, обязательно нужно использовать вот такой притопочный лист. Он может быть или металлический, или стеклянный, чтобы, когда мы открываем дверцу, искра не могла вылететь и повредить нам жилище. Обязательно в доме должен быть пожарный извещатель, который вовремя известит о пожаре. А если, например, ребенок уже более осознанного возраста и, например, захочет дотронуться до ручки, поиграть или что-то сделать с ней? В стандартных каминах ручка обычно не нагревается, но даже если ручка нагрелась, то, конечно, ребенок лучше должен взять это в перчатки. Но вообще детей лучше не допускать до камина. Чаще всего остекленная дверь топки открывается вбок. Также есть модели, в которых рамки поднимаются вверх. Это позволяет превратить закрытый камин в открытый. И еще обязательно не открываем резко дверь и очень плавно передвигаем регулировки камина. Это обязательно нужно тоже для безопасности. В общем-то и все. Помогла нам разобраться в вопросе сеть магазинов «Камин и Бай».